Переводы Смуги нам представляют... Ветер и облако, 27-я серия того же самого первого сезона в озвучке Мугена. Вступаем в группу переводы с Мугеном и поддерживаем, если нравится проект перевода сериала до конца. Мы будем очень рады вашей поддержке и постараемся выпускать серии быстрее. В главных ролях Сони Шиба, Питер Холм, прекрасная девушка Энни Ву и всеми любимый ветер, которого зовут Винсент Джао. Режиссер сия проекта Суи Тунг Чинг. Серия была переведена Red China, озвучена Мугеном. Пусть Вуминг выйдет и встретится со мной. Вуминг, ты снова отказываешься от боя? Я истреблю каждого человека, кто живет здесь. Они все умрут из-за тебя. Я не думал, что ты снова развяжешь войну, и безумная ситуация обострится. Но это так. Став твоим врагом, я вынужден принять бой. Нельзя предотвратить неизбежного, хорошо. Я принимаю вызов. Я абсолютно ничего не буду делать для вас. Серьезно? Бьюсь с тобой об заклад, ты покорно подчинишься мне. К тому же, вскоре после этого, благодаря тебе, твой учитель также будет, как и ты, послушно стоять на коленях предо мной. Буга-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 га. Учитель, я вернулся. Учитель, прошу вас, передайте мне учение нашей школы, лучшего в Поднебесной, искусство меча предков. Ты хочешь изучать искусство меча предков? Я искренне стремлюсь к высшей ступени на пути меча.
Но по завету основателя искусства меча предков может быть передано только самому сильному ученику нашей школы. Учитель, я путешествую уже 4 года. Сначала нанес поражение 10 влиятельным школам, а после победил непревзойденного мастера клинка. Я убежден, что я единственный самый сильный в нашей школе. Едва ли ты самый сильный, поскольку есть еще Подзюнь. Учитель, это же... Это ключ, открывающий тайную пещеру. Записи искусства владения мечом предков уже спрятаны там. Но это только половина ключа, а вторую половину я отдам Подзюню. Вас обоих ждет состязание, проигравший должен будет передать вторую половину ключа победителю. И тогда победивший сможет изучить искусство меча предков. Это хорошо. В таком случае я испытаю сына мастера. Это 3 лучших мастеров нашего времени. Я специально попросил их приехать, чтобы выступить в качестве свидетелей боя. Теперь выбирайте себе подходящее оружие, и да начнется бой. Вуминг, хоть я испытываю к тебе истинное отвращение, но порой я не могу не восхищаться твоей глупостью. В том сражении тебе достаточно было одного удара мечом. Он мог победить меня, но ты, чтобы не разбить яшмовое кольцо, вдруг отступил, сделав исход сражения нерешенным, дав мне возможность сегодня прийти и вновь завладеть искусством меча предков. Яшмовое кольцо — это подарок за то, что я становлюсь учеником и посвящаю себя учению предков. И оно имеет большое значение, я не могу повредить его ради исхода сражения. Мой отец бросил яшмовое кольцо, чтобы помешать тебе выиграть. Неужели ты не понял этого? Мне и так все ясно. Мастер, беспокоившийся о любимом сыне, утратил беспристрастность. Но уничтожить яшмовое кольцо — это все равно, что уничтожить связь между мной и учителем. Кроме того, все боевое мастерство дано мне благодаря нему. Я не мог так поступить. Мой отец действительно очень несправедлив. Когда мы сражались, едва не обрушились колонны. Пострадали 3 великих мастеров, приглашенных моим отцом, чтобы наблюдать за боем. Быстро среагировав, они поддержали колонны, а мой отец, пользуясь случаем, бросил тебе кольцо. После чего осталось время сковать пещеру льдом, чтобы они никому не рассказали о моем поражении. Он был хитер. Учитель вовсе не убивал свидетелей. Он сам был скован льдом, как и 3 великих мастеров, из-за того, что всем им дорого искусство владения мечом. Лучше погибнуть, чем допустить такой итог решающего сражения. Не утешай себя. То, что сделал мой отец, сделано ради моих интересов. В его сердце не было места для тебя. Скажи правду. После всего этого не жалеешь, что не пронзил меня тогда мечом, когда была возможность? Нет, я не жалею. Но я чувствую себя виноватым.
Не предполагал, что в то время, проявив милосердие, отпустив тебя, в итоге я стал виновником смерти моей жены. Перед ней я виноват. Я бы предпочел, чтобы ты меня не пощадил тогда. Так мне никогда бы не пришлось бы помнить, что ты меня опозорил. Посмотри на мои волосы. Пусть тогда ты не ударил меня мечом, но я был серьезно ранен твоей атакой. За одну ночь волосы вдруг полностью побелели. Сегодня я собираюсь применить погибель волка, что я тренировал днем и ночью за последние дни. Ладно. Я тоже хочу, чтобы ты расплатился кровью за кровь. Я хочу забрать твою жизнь, чтобы пожертвовать моей покойной жене. Хорошо. Интересно лишь тогда, когда есть гнев. Я приветствую твое желание сражаться. Чтобы не потревожить душу учителя и других. Давай сразимся снаружи. Вуминг, сейчас же остановись! Вуминг, немедленно отдай вторую половину ключа, иначе не ручаюсь за жизнь Джан-Чена я. Учитель, оставьте меня. Искусство меча предков никогда не должно попасть к ним в руки, учитель. Учитель, не надо. Учитель, учитель, не надо. Учитель. Ну не надо, учитель, ну учитель, ну оставьте меня. Отпустите его. В противном случае я сломаю этот ключ. Нет, учитель! Учитель! Уводи с собой Подзюня. Все искусство владения мечом предков. Подзюнь, по условиям договора ты просил у дворца Джейвушеня совета по погибели волка. Искусство меча предков становится нашей собственностью. Ты что, хочешь нарушить и подсмотреть? Брат, дело сделано, пойдем скорее доложим отцу. Отец, искусство меча предков получено. Пожалуйста, отец, посмотрите. Отлично, хорошая работа. Несметные силы рождаются сами, меч рвется вперед и свергает в могилы. Вернувшись к истокам военного дела, сознанием предков достигнешь вершины. Отец,
Искусство меча предков в самом деле, как сказано в легенде, это таинственная книга невероятных секретов боевых искусств. Отец. Странно. Так не должно быть. Синь, убери книгу в тайник. Никому нельзя смотреть на нее без моего приказа. Слушаюсь, отец. Было ошибкой позволить По Цзюню руководить этой операцией. У него недостаточно сил. Если бы я и брат не пошли следом, мы бы не смогли ему помочь. Бьюсь об заклад, что искусство владения предков было бы совершенно утеряно. Даже изучив погибель волка, По Цзюню не удалось победить Вуминга. Вот именно. К счастью, отец все предусмотрел, отправив его разузнать всю правду и ложь о Вуминге, иначе... Так, возьми это письмо с вызовом на бой и отправь его в гостиницу для Вуминга. Я применю убийственный кулак и покончу с первой легендой боевых искусств. Господин, закройте дверь. Никому не беспокоить. Есть! Господин, ты уже получил искусство меча предков? Я пришел, чтобы вернуть мою женщину. Твою женщину? Здесь есть только одна госпожа. Откуда взяться твоей женщине? Перед частными людьми не темнят. Чтобы победить Вуминга, я, скрипя сердце, вынудил Янинь сопровождать тебя. Кроме того, помог тебе получить искусство меча предков. В обмен ты передал мне погибель волка. Сегодня я выполнил условия, которые обещал тебе. Ты должен... Как и оговорено, вернуть мне Янинь. Янинь сопровождает меня уже 18 лет и родила для меня Тяна. Под моим покровительством получает все, что захочет, пользуется большим уважением. Ну а ты? Ты ради того, чтобы одержать победу, рассматривал ее как вещь для торговли со мной. Как думаешь, она согласится вернуться к тому, кто когда-то продал ее? Вдобавок, статус, престиж совсем не хороши, если нет такого мужчины, как я, рядом с ней. Да. Янинь согласится. Ради меня она готова сделать все, что угодно. Тогда, хоть и вынуждена, она безропотно ушла с тобой. Сейчас же она, без единой жалобы, вернется ко мне. Но я никогда не ощущал, что Янинь последовала за мной по принуждению. Это может заметить каждый. Янинь очень нежная и весьма умная. Ей всегда нравились сильные мужчины. Она понимает, что рядом со мной будет гораздо лучше ей. Чушь! Тебе нужно лишь вернуть мне Янинь. Я докажу тебе, что в своем сердце она до сих пор не изменилась. Теперь я сожалею, что обменял ее на погибель волка. В данный момент я всего лишь хочу забрать ее. В будущем я буду к ней вдвойне добрей и возмещу ей долг. Жаль, у тебя нет ни шанса, даже и не мечтай в этой жизни вновь увидеть Янинь. Почему это? Потому что я запрещаю. Ты нарушил свое слово? Я всегда только отнимаю и не возвращаю. Ты! Госпожа, пожалуйста, остановитесь. Господин сейчас внутри беседует с гостем. Никому нельзя беспокоить их. Ну что ж, когда у него будет свободное время, я снова навещу его. Ты чем-то недоволен? Хочешь осуждать меня, так осуждай. Но прежде чем ты это сделаешь, лучше сначала оцени себя. Может, не стоит сражаться друг с другом, дабы ты не лишился жизни. Я не уступлю тебе. Прекрасно. Больше всего мне нравится смотреть на людей, совершающих глупости. Если есть какое-то мастерство, то давай, используй его. Потому что ты уже надоел мне со своими разговорами и пустой болтовней. Тебе стоит убираться, пока ты еще дышишь. Джэйвушень? Джэйвушень, ты вероломный подлец.
Я обязательно добьюсь того, чтобы ты умер позорной смертью. Павильон Хуашань. Надпись. Учитель, я совершил тяжкий грех. Лучше умереть, чем заслужить жалость. Учитель, зачем нужно было вам обменивать меня на искусство меча предков? Книга всего лишь вещь. Наиболее значимый, талантливый человек. Учитель, вы так добры ко мне. От этого мне еще стыдливее становится. Вам следовало, несмотря ни на что, дать им убить меня. Из-за того, что я сделал с Чу. На самом деле, я заслужил смерти. Мне стыдно вновь встретиться с учителем. Все это время, словно блуждающая душа, скитался по свету. Но независимо от того, где я нахожусь, всегда беспокоюсь о вас. Учитель однажды удержал меня от совершения самоубийства и простил за преступление, поэтому я не осмелюсь снова пытаться покончить с собой. Но я не в состоянии предстать перед своей совестью. Целыми днями живу в мучениях, будто множество стрел пронзают сердце. Хорошо все обдумав, я понял, что у меня не осталось другого выбора, как вернуться и умолять учителя наказать меня, помочь мне избавиться от беспокойных страданий. Но никогда не думал, что на обратном пути буду внезапно кем-то пойман и стану заложником. Тем более, не предполагал навлечь на себя беду. Встань. Учитель, я... Смерть отнюдь не может разрешить все проблемы. Это всего лишь укрытие. Тебе необходимо найти способ унять боль, попытаться преодолеть ненависть к тебе, Учу. Это единственный способ понести ответственность. Благодарю за наставление, учитель. Я понял, что я должен сделать. Кроме того, независимо от того, какие ошибки ты когда-либо совершил, тебе нужно лишь чистосердечное раскаяние и больше никогда не повторять преступлений. Здесь всегда будет твой дом, и ты всегда можешь вернуться сюда. Учитель! Что такое? Тебе не здоровится? Да пустяки. Просто последние дни я не мог ни есть, ни спать. При этом немного устал, вот и все. Ничего не говори. Возвращайся в комнату и хорошенько отдохни. Слушаюсь, учитель. Брат Облако? Ветер! Здесь множество ловушек! Уходи скорей! Брат в беде! Разве я могу бездействовать? Идем! Осторожно! Пошли, пошли! Так вы двое есть ветры облака? Брат Облако, идите первыми, я пойду следом. Сегодня вы встретились со мной и даже не думайте сбежать.
А ну-ка, давайте валите отсюда, я тут на пару минут всех точно займу. Нет, старик, мы очень благодарны за поддержку, но мы не можем тебя оставить одного. Ветер облака, в придачу и третий владыка Джу. Все цели, которые наш дворец Джейвушени хочет уничтожить сегодня, мы вас прикончим. Дворец Джейвушени? Фу, блин. Молодой мастер, берегитесь. Так это фальшивый император. Если хотите сохранить жизнь, убирайтесь отсюда как можно быстрее. Чтобы продвинуться в центральную долину, я планировал это много лет. И теперь, вступив в запретный город, я ни за что не отступлю. Никто не сможет мне помешать. Даже если мой сын встанет на пути. Брат! Уходим. Молодой мастер, значит, только что... Это было замечательно. Брат, человек, который сейчас притворился императором, не ты? Человек, который изображает императора, не обязательно должен быть все время мной. Так, немедленно приоденься в императора Улинь и наведи тут порядок. Молодой мастер, пожалуйста, попейте чай. Оставь. Молодой мастер ставит общие интересы на первое место, и сейчас эта ваша уловка тоже была вынужденной мерой. Вам незачем принимать близко к сердцу. Да я все понимаю, столкнувшись с властью и силой, кто-то жертвует своей любимой женщиной, а кто-то убивает своих собственных сыновей, даже не жалеет об этом. Пойдем туда. Эй, парень, откуда ты знаешь дорогу к дому лучше, чем я? Дом отвергнутых чувств. Пришли. Давайте, проходите, проходите. Племянница, прибыли важные гости, скорее иди встречай. Госпожа Диер, мы вновь встретились. А как это произошло, что вы с дядюшкой Джу знакомы? Полагаю, что эта пара и есть брат Облака и госпожа Чу. Госпожа, простите за беспокойство. Так вы чё, тут все знакомы уже? Поистине это судьба. Не думала, что так скоро вновь увижусь с вами. Я тоже не ожидал.
Когда старик Джу повел нас к пристани для переправы, тогда я вдруг понял, что его племянницей можешь быть ты. Всю дорогу я не мог вымолвить ни слова от радости. Старик Джу, зачем ты все время за нами следишь, а? Подойди сюда! Моя племяшка немного упрямая, но боевые навыки очень сильны, кажется, она тебе нравится. Так может мне поженить вас? Дядюшка Джо, что за глупости ты тут городишь? Ах ты, господин Ветер, не слушайте его. Да ты чё как смутилась-то, а? Я ж прикалывался. Нисколько я не смутилась. Ладно, отстань от меня, не трогай меня, хватит меня бить по... Ладно. Облако? Ты что делаешь? Ну, просто ты будешь спать там, а я вот на полу себе стелю. Облако. Мы сегодня едва лишь спаслись. И по сути, сегодня у нас настоящая первая брачная ночь. Облако. Неужели ты меня отвергнешь? Нет. Я просто боюсь навредить ребенку. Дворец Дживушеня. Вушень, ты сегодня сидишь здесь целый день. Видимо, что-то обдумываешь. 10 лет. Я 10 лет дожидаюсь человека, который вынудил меня уйти из центрального Китая и вернуться на восток. Я хочу, чтобы он знал, что я вернулся. Я заберу все, что с самого начала должно было мне принадлежать. Ты имеешь в виду Вуминга? В те годы я вел за собой 5000 отборных воинов, и мы готовились подняться на перевал Шаньханьгуань. И столкнулись с ним. Вуминг в одиночку защищал заставу Шаньханьгуань, верно? В то время он действительно был единственным человеком, охраняющим перевал. Мы договорились, что если моя страна проиграет, то мы больше не вступим на центральную равнину. 10 лет! Он и впрямь легендарный воин, что смог один выстоять против 1000. Мы яростно сражались весь день и всю ночь. В конечном итоге я потерпел поражение от его меча героя. Но времена-то изменились. Теперь, создав против стиля безымянного смертельный кулак, ты наверняка сможешь разорвать его на части и свести счеты. Отлично сказано. Милая, на этот раз я смогу избить его и поставлю на колени молить о пощаде. Научу его, как это больше не поднимать головы. А вы знаете, что по достоверным сведениям император Улинь хочет объявить о своей отставке? Как это возможно? Как император вообще может уйти в отставку?
Ага. Всю столицу сейчас можно описать одним словом — хаос. Рыцари Улинь в полном недоумении. И не знают, кого слушаться. Император уступит власть. Говорят, что немало старцев хотят попасть к нему на прием, но все были отвергнуты. А я вот думаю, что человеком, которому император хочет уступить место, может стать Джей Вушень, с которым мы столкнулись. Ага. Дворец Джей Вушень — это сборище очень жестоких людей. Они с первого взгляда признали во мне прославленного третьего владыку Джу. Дедушка Джу, с такой-то внешностью, полагаю, другим тоже нетрудно будет тебя узнать. Я правда выгляжу столь впечатляюще? А помните, Джей Вушень одним ударом убил человека, которого называли молодым мастером? Должно быть, это был его сын. Даже самый свирепый тигр, и тот не съест своих детенышей. Тем не менее, там много странного. Все, кто его окружал, были телохранителями императора. К тому же, если мне не изменяет память, он сам носил императорские одежды. Так что, похоже, что он мог просто притвориться императором? Вот это меня и беспокоит. Но Джей Вушень ведь уже убил его? Чу, подумай. Если они смогли найти одного человека, чтобы сыграть роль императора, значит найти второго или третьего и снова замаскировать совсем несложно им будет. Теперь и я все понимаю. Этот Джей Вушень планирует, что ложный император уступит место ему. Тогда он может обойтись без каких-либо вторжений, с легкостью обманет чувства народу. Да, поэтому нам нельзя терять ни минуты и как можно скорее найти способ и это все предотвратить. Но даже если мы соединим наши силы вместе, боюсь, нам все равно не хватит мощи. Видимо, нам следует попросить мастера Ву Минга еще раз вступить в бой. Хорошо, я этим займусь. А я схожу забрать свой первозданный меч. Облако, не беспокойся. Я не стану винить тебя. К тому же, я пойду с тобой. Чу, если у миллионов людей в центре Китая не будет мира, я уверен, мы тоже не будем иметь душевное спокойствие, даже если мы вдвоем где-нибудь затаимся. Верно? Мы все рискуем жизнями. Нельзя допустить, чтобы Джей Вушень добился успеха. Вот и хорошо. Чтобы совсем справиться, мы разделимся. Племянница Ветер, вы двое присмотрите за домом после того, как мы вернемся и встретимся здесь. Ладно? Ладно. Павильон Хуашань. Учитель, ваш чай с женьшенем. Спасибо. Чен, все в порядке. Возвращайся к себе и отдыхай. Мне хочется еще немного почитать. Да, учитель. Позвольте уйти. Госпожа Диер. Здравствуйте. По-моему, вы сидите здесь уже долго. Наверное, задумались об этой мечте, которая вам нравится. Господин Ветер поистине чуткий, благородный человек, который ценит преданность. Мечте действительно повезло, что у нее есть такой близкий друг. Но от нее нет так долго новостей. Я очень тревожусь, что с ней может произойти несчастье. Вам незачем беспокоиться, я думаю, с ней все будет в порядке.
他应该不会有事。 Надеюсь, что так. Но скоро я вместе с моим братом Облако пойду спасать Императора. Тогда с людьми Джейвушене придется сражаться не на жизнь, а на смерть. Очень надеюсь на то, что прежде еще один раз встречусь с мечтой. Небеса помогают тем, кто помогает себе. 我相信你们会在 Я уверена, что вы еще встретитесь. Очень надеюсь. 别对我说永远永远永远，永远不是我要的明天。你爱过我。 Это от мечты. Мечта снова прислала письмо. Ветер. Глубоко сожалею, что долгое время не связывалась. Очень хочу показаться тебе. Я буду в 5 ли отсюда, в месте под названием Красный Феникс. Подпись «Мечта». А павильон Красный Феникс, надпись. Я обозналась. Проклятие, эта сволочь опять меня надурила и не пришла. Нет. Она не может быть мечтой. Давно знаком с мечтой. А в мыслях много иллюзий. Мне не следует больше так фантазировать. Эй! Это ты? Вы простояли тут чересчур долго. Может, уже уступите дорогу? Извините. Пожалуйста, проходите. Черт, Ветер! Ты сражался во многих битвах, но теперь от этой встречи с мечтой ты так волнуешься. Она там внутри, а я даже не знаю, как она выглядит. А вдруг я ее упущу? Дрянь, а ты смелая. Людей Высокогорья захотел убить. Вы с Высокогорья насилуете и грабите. Жестоко убиваете слабых, никто не пожалеет вас, если вы умрете. Мерзавка, мы хорошо тебя проучим. Если есть что показать, то давай смелее. Сегодня я одинокая мечта. Преподам вам урок. Одинокая мечта? Это мечта? А девчонка хороша. Нашла защитника себе. Пусть Ветер сейчас тебя защищает, но мы еще вернемся. Уходим. Ветер. Значит, это Ветер? Он же один из преступников, которые убили моего отца Дугу. Мечта. Прости, я опоздал. Иначе они не стали бы безрассудно приставать к тебе. Мечта, ты в порядке? Почему он зовет меня мечтой? Он принимает меня за другую? Мастерство Ветра действительно сильно. Убить его с помощью силы будет задачей не из легких. Раз уж он принимает меня за другую, почему бы мне не воспользоваться этим в своих планах? Нужно лишь с ним сблизиться, и тогда обязательно появится возможность отомстить за отца.
Я очень рад увидеть тебя. Я не знаю, что еще следует сказать. Сейчас та компания вернется назад. Боюсь потревожить здешних людей. Как насчет того, чтобы сменить место? Отлично! Это и в самом деле мечта! Серию перевела Red China, озвучена переводами с Мугеном.